Привет, друзья! Сегодня я буду вязать вот такие домашние тапочки-слитки крючком. Тапочки эти очень удобные. Расход пряжи на них небольшой. 50 грамм основной пряжи и 20 грамм второго цвета. Вязание несложное. Я покажу легкий способ вязания подошвы. И расскажу, как вязать такие тапочки на разные размеры. Итак, начнем вязание. Для работы нам понадобится пряжа 200-210 метров в 100 граммах. У меня 210 метров в 100 граммах акриловая пряжа двух цветов и крючок номер 4. Начинаем вязание с квадратика. Делаем начальную петлю и провязываем 4 воздушные петельки. 1, 2, 3, 4. Соединяем цепочечку в кольцо, вводим крючок, захватываем нить, провязываем соединительную петлю и делаем 3 воздушные петли. 1, 2, 3. И теперь в центр колечка находим середину, провязываем 19 столбиков с одним накидом. Конец нити я буду обвязывать вместе с цепочкой, чтобы потом ее не заправлять отдельно. Довязали 19 петель. Делаем соединительную петельку в вершину первого столбика. Третья петля снизу. Вводим крючок. Делаем соединительную петлю. Второй ряд. Делаем 3 воздушные петли подъема. 1, 2, 3. И в первую петельку предыдущего ряда, самую первую, провяжем 1 столбик с накидом. Следующие 3 петли по одному столбику с одним накидом. В первую петлю первый, во вторую второй и в третью петлю третий столбик. В следующую петельку 2 столбика с накидом. 1, в эту же петлю второй. Дальше провяжем уголочек квадрата, делаем 2 воздушные петли и в следующую петельку предыдущего ряда 2 столбика с накидом. 1 и в эту же петлю второй столбик. В следующие 3 петли по одному столбику с накидом. 1 во вторую петлю второй и в третью петлю третий столбик. В следующую петлю 2 столбика с накидом. 1 в эту же петлю второй и 2 воздушные петли. 1, 2 это второй уголок квадрата. В следующую петельку 2 столбика с накидом. 1, 2. Дальше 3 столбика в 3 следующую петли. Первую петлю 1, во вторую второй, в третью третий. Дальше 2 столбика с одним накидом. 1 и в эту же петлю второй. И 2 воздушные петельки. 1, 2.
В следующую петлю 2 столбика, 1 и 2. Следующие 3 петли 3 столбика с накидом, в первую 1, во вторую 2 и в третью петельку 3 столбик. В следующую петлю 2 столбика с накидом, 1, в эту же петельку 2. И завершаем квадратик 2 воздушными петлями и соединительная петелька в вершину первого столбика. Мы закончили 2 ряд. И следующий ряд мы будем вязать столбиками без накида. Провяжем 1 воздушную петлю подъема и, начиная с первой петельки, провяжем 6 столбиков без накида. 1, в следующую петлю 2, дальше 3, 4, 5 и 6. Вот обратите внимание, куда мы вяжем 6. Под 2 воздушные петли провяжем 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. И начиная с петельки над первым столбиком провяжем 7 столбиков без накида. Вот в первую петельку 1, дальше 2, 3, 4, 5, 6. И вот сюда 7 столбик. И под 2 воздушные петли предыдущего ряда 4 столбика без накида. 2, 3, 4. Провяжите, пожалуйста, самостоятельно еще 2 стороны. 7 столбиков, под арочку 4 столбика. Вот я довязываю 4 столбика на последнем уголочке и делаем соединительную петельку в вершину первого столбика. Провязываем еще 1 воздушную петлю, можно нитку вытянуть и обрезать. Таких квадратика нам понадобится 2, потому что у нас 2 тапочка. Свяжем вторую такую деталь, и потом приступим к вязанию тапка. Вязание начнем с подошвы. И сразу хочу сказать, что для всех размеров количество петелек, набранных в цепочке, будет одинаково для всех. Вот начальная петля плюс 28 петелек. Так, провязали цепочку. Теперь начинаем первый круговой ряд. Во вторую петельку от крючка провяжем 3 столбика без накида. 1 в эту же петельку, 2 и в эту же петельку 3 столбик. Дальше провяжем по 1 столбику в последнюю петельку 3. Вот вяжем следующую петлю 1, следующую 1 столбик. Так провяжем всю цепочку. В последнюю петлю цепочки провяжем 3 столбика без накида для закругления подошвы. Вот так. Давайте провяжем.
Ну вот, мы довязали до конца. В последнюю петельку вяжем 3 столбика. 1, 2, 3. Это мы провязали закругление. И сейчас мы будем вязать в обратную сторону. В первую петельку вводим крючок, конец нити накладываю на цепочку, обвязываю, провязываю 1 столбик, следующую петлю, второй, третий и так далее. Провязываем. Конец ниточки я пока не обрезаю. Вяжем до конца ряда. В каждую петельку по одному столбику без накида. Довязываем столбики до конца, но соединительный столбик мы делать не будем. Мы будем подошвой вязать по спирали. Поэтому вводим крючок в первую петельку, захватываем нить и сразу же провязываем столбик без накида и делаем прибавление. В эту же петлю делаем второй столбик без накида. Следующий столбик провяжем опять 2 столбика без накида. 1 и в эту же петлю второй. Мы сделали закругление. Следующую петельку 1 столбик, следующую 1. И так до конца, до закругления вяжем по одному столбику. Вот мы довязали до закругления. Вот в эти 2 петельки мы сделаем прибавление, провяжем по 2 столбика. В первую петельку 2 столбика и в следующую петельку 2 столбика. 1 и в эту же петельку второй. Вот почему я оставила ниточку. Это носовая часть подошвы. Довяжем до конца ряда, до пятки, по одному столбику без накида в каждую петельку. Мы провяжем второй ряд. Вот теперь смотрите, на этой подошве делаем произвольно каждый раз по 2 прибавления. Произвольно. Значит, я провяжу еще одну петельку, 1 столбик, и дальше сделаю вот первое прибавление на закруглении. Значит, 1 столбик и в эту же петлю второй столбик. Следующую петельку провяжу 1 столбик. И второе прибавление в следующую петлю провяжу 2 столбика. Дальше до следующего закругления вяжем по одному столбику в каждую петельку. Провязали до следующего закругления, провязываем 2 столбика в одну петлю. Дальше я вяжу 1 столбик и второе прибавление 2 столбика. И довяжем до конца, это 3-й ряд. Мы провязали 3 ряда для размера 36-37. Для размера 38-39 аналогично нам нужно провязать еще один 4-й ряд. Дальше нам нужно провязать еще 3 ряда, чтобы наша подошва приняла форму стопы. От пяточки до середины мы будем вязать столбиками без накида, а носочную часть
полустолбиками с одним накидом. Прибавление будем делать 2 раза вот в этих местах на носочке и также в пяточной части. Так, сделаем как нам проще. Возьмем деталь, которую мы связали, сложим пополам и отметим серединку при помощи кусочка нитки контрастного цвета. Протянем кусочек нитки и завяжем. Это будет середина. Значит, на этом уровне мы заканчиваем столбики без накидов и начинаем вязать полустолбики с накидом. Вот, продолжаем вязать пяточку. Делаем 2 прибавления. 2 столбика в одну петельку. Дальше вяжем по одному столбику до следующего прибавления. Вот я делаю второе прибавление, 1 столбик, и в эту же петельку второй столбик. И до середины нужно провязать столбиками без накида. Это мы вяжем первый ряд из 3. Вот до сюда. Провяжем столбики без накида. Дальше делаем накид и провязываем полустолбик с накидом. Следующую петлю также накид, вводим крючок в петельку и провязываем полустолбики. Вяжем до первого прибавления на носочки. Смотрим приблизительно, ну вот где-то здесь, вот так. Так, вот я провязала где-то тут. Два полустолбика в одну петельку. Дальше вяжем по одному полустолбику. И второе прибавление. 2 столбика, полустолбика в одну петельку. И до середины провязываем дальше полустолбики с одним накидом. Вот я провязала. Дальше идут столбики без накида. Каждую петельку по одному столбику. Вот. Также до серединки мы вяжем еще 2 таких ряда. Таким же образом. Вот я связала подошву. Подошву можно регулировать или добавить ряд, если у вас нитки тоньше. Или наоборот, не довязать ряд. Измеряйте сантиметром свою подошву. Дальше нужно провязать 3 или 4 ряда боковинки. В зависимости от вашей ножки, если ножка худая, то 3 можно, если средняя, нормальная, то 4. До середины подошвы сейчас мы провяжем столбики без накида за обе полупетли, так как мы и провязывали подошву, довяжем до центра пяточки. И с середины пятки начнем вязать новые ряды. Вот я провязала до середины, и дальше вводим крючок в центр петли и за заднюю полупетельку провязываем столбик без накида. Вводим крючок в следующую петлю и тоже за заднюю полупетельку провязываем столбик. Так провязываем все ряды. Я буду вязать 4 ряда. Вяжется также по спирали, безотрывно.
Внизу получается вот такой рубчик. И можете посчитать, сколько петелек у вас получается, чтобы симметрично сделать во втором тапочке. Столько же петель. Ну вот, я провязала боковинку тапочка нашего 4 ряда. 1, 2, 3, 4. 4 ряда. Теперь нужно отметить середину мыска. Складываем ровненько пополам тапочек. И от центра будем отсчитывать 16 петелек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. В 16 петельку вводим ниточку или маркер. Я ввожу ниточку. И теперь до вот этой вот петельки, вот до этой, провяжем столбики без накида за заднюю стеночку. Так же, как мы вязали все предыдущие ряды. Довязали до маркера, и в эту петельку вводим крючок, оставляем полупетельку на крючке, берем наш квадратик, складываем по диагонали и находим самый уголочек. Вводим снизу вверх под переднюю полупетельку крючок и провяжем 2 петли на крючке и еще 2 петли. Вводим крючок в следующую полупетельку, следующую полупетлю квадратика и провязываем 2 петли на крючке и еще 2 петли на крючке. Вводим крючок в следующую петлю за полупетли и следующую полупетлю квадрата и провязываем 2 петельки и еще 2 петельки на крючке. Таким образом мы привяжем 3 стороны квадратика к основанию нашего тапочка. И получится очень симпатичный рантик. Ну вот, когда вы связали такой прекрасный рантик, нужно посчитать. Должно остаться 11 петель свободных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. И довяжем ряд до конца. Вот довязали ряд до конца. Осталось провязать всего лишь 3 ряда. И вот в этих уголочках будем делать по 3 петельки вместе, связывать, чтобы было уплотнение по ноге. Вяжем ряд как обычно, столбиками без накида за заднюю полупетлю. Провязываем до почти уголочка, не доходя одну петельку. Теперь свяжем 3 петельки вместе. Первая петелька, петля перед рантиком. Вторая петелька, провязываем. Вот петелька, первая петелька рантика. И третью петельку провязываем от
петельку из квадратика. У нас 4 петли на крючке. Провязываем вместе. Дальше провяжем полупетельки квадрата за заднюю стеночку. Конец нити я ввязываю в серединку, обвязываю вместе с петельками. Провязываем все петельки квадратика. Последнюю петлю квадратика провязываем, оставляем на крючке. Дальше провязываем кантик, последнюю петельку кантика. Провязываем, оставляем на крючке. И третью петлю провязываем. 4 петли на крючке, провяжем вместе. Вот мы сделали еще убавление. Теперь провяжем столбиками без накида, как обычно. Можем вязать по кругу до следующего уголочка. Вот здесь эту петельку, перед ней и после нее тоже провяжем вместе. Первую оставляем на крючке, вторую оставляем на крючке и третью петлю оставляем на крючке, провяжем 4 петли вместе. Сделали убавку. Довяжем теперь до следующего угла и во втором уголке сделаем опять убавление. Провяжем 3 петельки вместе. Вот на втором уголке делаем опять убавочку. Провязываем 3 петельки вместе, то есть 4 петли на крючке провязали и провяжем, как обычно, до конца ряда ряд. В конце ряда мы делаем убавку. Вот 2 петельки вместе провязываем, сужаем задник. Дальше вяжем последний ряд. Вяжем опять до передней части, до уголочка, и на этом уголочке делаем убавку. Вот дошли до уголка и провязываем 3 петли вместе. Первую, вторую, третью, 4 петли на крючке провяжем вместе. Дальше провяжем столбики до следующего угла и сделаем убавки на втором уголке. Вот опять провязываем 3 петельки, 4 петли на крючке провяжем вместе и довяжем ряд до задника, до конца, вот до сюда. В конце мы сделаем убавочку, 2 петли провяжем вместе. Вот я закончила ряд соединительным столбиком, еще одну воздушную петлю и обрезаю нить. Конец нити спрячем на изнанку. Можно использовать крючок. Вот так вот вовнутрь ниточку просовываем. Но так как очень плотная вязка, лучше взять иголочку. Вот так вот. И осталось нам сделать вот такую симпатичную и полезную обвязочку. Делаем мы ее соединительными столбиками. Вводим крючок под петлю. Захватываем ниточку, выводим на себя и делаем соединительные петельки. Вводим крючок в следующую петлю, захватываем ниточку, выводим на эту сторону и протягиваем через петлю. Вводим крючок под следующую петельку, захватываем нить, выводим на себя и протягиваем через петлю. Такими соединительными петельками мы обвязываем верх тапочка. Тапочек будет лучше держаться на ноге,
и меньше растягиваться. Вот провяжем весь тапочек. Вытягиваем ниточку, обрезаем, выводим на изнаночную сторону, завязываем узелочки. И я прячу ниточки внутрь с помощью более маленького крючка. Он хорошо проходит через нитки, более тонкий крючок. Все, обрезаем ниточку. Наши тапки готовы. Пишите свои комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!